Трехлетний круиз по водам Мирового океана не состоится, об этом заявила компания-организатор. А все потому, что они продавали билеты на корабль, которого нет. Деньги обещали вернуть, но не сразу. А ведь кто-то продал всю свою недвижимость для того, чтобы купить билеты в каюту люкс-класса. Об этом подробнее я расскажу в выпуске мировых новостей. А еще вы узнаете о пневмонии в Китае, от которой страдают дети, и вымирании населения Таиланда. Не пропустите в эфире телеканала ТЭС. Будет интересно.